в супермаркете. О, пылесосил в магазине, но он сказал, что работал охранником. Стоп, так туда же берут только кожаных. Он сказал, что там были такие тупые кожаные, что он был начальником смены. Да, красиво брешет, точно мой братан. Потом он рассказал о своих умениях. Ой, ну все, сам себя не похвалишь, никто не похвалит. Я все понял, но вот куда тебя пристроить, честно не знаю. Пока он показывал, что умеет, то прибрал мне полкомнаты. О, братишка, а пойдем я тебе еще кухню покажу. Мы поехали. Я сказал не стесняться и проехать осмотреть всю. Он проехал, поубирал мне кухню. Потом я показал ему ванную. Под предлогом экскурсии он ее тоже поубирал. Потом я обнаглел и даже показал ему чулан. Через час квартира блестела, а мне не пришлось даже напрягаться. И тут у меня мелькнула мысль. А что, если я его спрячу, а кожаный будет думать, что это я так красивенько убираю? Отличный план. Я сказал братану, пока не найдем ему постоянную работу, когда приходит кожаный, прятаться в чулан. А когда кожаного нет, мы будем вместе убирать. Ну, я буду контролировать, а он убирать. Ой, так вдвоем же и штору удобнее бить. Так, все, прячься. Кожаный